Я работаю в школе Олимпийского резерва, которая является базовой школой подготовки команд баскетбольного клуба «Химик». Естественно, задача идет максимально серьезная – воспитать игрока, чтобы он пополнил ряды баскетбольного клуба «Химик» в начале дублирующего состава, а потом, дай бог, команды «Суперлиги». Поэтому до 5-6 класса Идет набор такой массовый, а потом стараемся, конечно, отобрать максимально талантливых перспективных детей, которые хотят играть в баскетбол, и родители, и дети, и тренеры, и готовы их двигать дальше. В общеобразовательных школах прослеживается тенденция, и руководители классов, и директора помогают, и они не против. Все говорят, что мы за спорт, и я думаю, что эти два года мы должны провести с максимальной пользой для популяризации этого вида спорта. У нас новая команда, в основном все игроки с Одесской области собрались, нас совместили все в одну команду. Пока что, конечно, мы не показываем такой баскетбол, как от нас требует тренера. Мы не играем на все свои возможности, но мы прибавляем с каждым туром и будем стараться играть лучше. Ребята тренируются в Южном с командой 97 -го года рождения, а Одесситы тренируются у нас в Одессе. И, конечно, сказывается на площадке то, что мы тренируемся не все вместе. Но ничего страшного, это детский баскетбол. Я думаю, сейчас э, технические какие-то моменты, игровая практика важнее, чем тактические какие-то схемы, которые мы, к сожалению, читаем все по-разному из-за того, что тренируемся не вместе. Сегодня мы знали, что будет очень сложный тур, тяжелее, чем у нас был тур в Одессе. Достаточно неплохая команда Николаев. У них есть несколько лидеров. Мы не совсем с ними справились, как нам говорил тренер. Ну, вроде сегодня старались, показали хорошую игру. Это был повторный тур. С этими же командами мы играли в Одессе. Тур прошел достаточно легко. Этот тур я знал, что будет сложный. У нас пару игроков было травмированных. Некоторые ребята были после болезни. Я и настраивал их, что не надо ни в коем случае расслабляться. Тот счет, который был в Одессе, он остался в Одессе. Боремся за каждый мяч, тренируемся, получаем все игровую практику. Только начало чемпионата, надо подтянуть все хвосты. Надо сыгрываться, надо начинать читать игру. Поэтому были, конечно, с этим сложности, но три игры, три победы, значит, справились.